Костерезное училище, вот самое интересное момент-то были. Рисовать ходил там, да, в это, студию-то там в Архангельске. А там у нас преподавала учительница, она раньше преподавала в Холмогорах, в Костерезное училище. Это 60 километров от Архангельска по Двине. Преподавала там, и она мне рассказала, да. Я думаю, надо поступать, это не такое интересное, поеду учиться туда. И значит что, мне было 14 лет, меня не отпускали, конечно, родители, что это, куда это, ты такой поедет. Я уехал, и вот там 4 года там, вот в Холмогорах, Ломоносове. Ломоносово там такое. Родина-то Ломоносова. А сейчас там что-то вообще живо осталось? Ничего нет. Ничего не осталось. Все, вот как начали все эти промыслы заваливаться. Там же была большая фабрика, костерезная фабрика большая. Интересная такая большая. Я там год еще поработал даже. Мы вот четвером, 4 парня, да, остались, ну, поработать на год. Ну, там еще, мы закончили это 17, а там 18 уже забирали в армию это всех. И, значит, мы годик, значит, там поработать. И мы, значит, там дом, вот такой двухэтажный домина, но он не на 7 был, а на 6. Тут, здесь, значит, на 6 окон двухэтажный. И мы в этом доме жили четвером. В этом доме жили. Ну, к нам это приходило, там она топила, печки, все это. Ну, в одной комнате, потому что все свободно было. Что нам по комнатам ходить? В одной комнате мы жили там четвером. И, значит, что, у нас, значит, эти, ну, койки, кровати были, они такие же, эти, ну, в смысле, да? И это только подвешены на цепях к потолку были. Под самый потолок у нас вот 4 кровати висело без спинок, под потолком висели 4. Можно было раскачиваться, да? А? Тогда залезать туда, лежишь там так это. А стены, значит, стены все расписаны были у нас там. У нас 4, вот 4 стены, и каждый свою стену расписывал. Да к нам, как в музей, все просились. Все, а к вам можно зайти? К вам? Так, заходите, там, берите что повкуснее, заходите к нам в гости. И вот мы там, конечно, жили весело. Годик-то. 65-й год. Фабрика работала, значит, с 8, а мы, значит, в 9 столовая. Мы, естественно, сначала идем в столовую, а потом уже на работу. Сначала тут начали, вот вы что, это. А потом говорят, ну ребятам же поесть-то надо, чего, войдите в их положение-то, где им там, чего там. Ладно, пускай, чего им годик-то. Пускай они тут как хотят. Вот у меня там 2 товарища работают в Ломоносове-то еще остались. А так в основном все, кто куда, разъехали. Ну так, многие художниками стали, поступали в художественное училище, там все рисуют. Ну, так. А интерную-то комнату не твой там? Да, вот интерную комнату. Только это уже не Костерез, а это с Красной Пресни, ой, с Красной Пресни, с этого, из Красного, из Красносельского училища. Мы учились вместе. Восстанавливал, да? Да, он там руководил. Да, Алешка рисовал. У нас волосатый-то такой, видишь, и борода черная, и волосы такие длинные, такие у меня были. Я уж не помню сколько. Мать, значит, была в Архангельске, ну, военнослужащая, но в Архангельске. А отец воевал там и на Питерском фронте там воевал, потом его в 44-м ранили. И вот уж победы-то он это как бы уже по госпиталям там, так сказать, до победы-то доживал. Весь мусор заснял. Нет, я говорю, Леш, Тёмке, говорю, Тём, нет бы сказал, я бы тут хоть немножко расставил бы, как немножко. Кость и гравировка. Это накладки, медные накладочки. Такие. Работа на зиму. Работа на зиму. Это же сюда будут вставляться вставочки костяные, все будет в этом вырезано здесь. Вот у меня тут немножко уже, вот, значит, а тут, видишь, такая
будет такая вставляться. И здесь вот такие все вырезанные, вот туда будут подгоняться вот это. Работа тут, конечно. Такая же точность нужна, да? Ну да, вот подгоночку делать, вот все вот эти листочки, они еще будут ажуренькие, пропильные такие. В общем, такая гарнитурчик. О. Это как колье? Да, конечно. Такое. А что за камёникс? Да, да, да. И эти фианитики тут. 30 лет, наверное. Мы как дом-то купили. 30 лет. А так вот приехали тут сюда в 40 лет. Ага. Привоз-то. А, сначала в Приволжск. Ну да, на Красную Пресне работать. После этого Красносельского училища. Я раньше на Красной Пресне работал. Главный художник. Да. А вы из Холмогор туда пошли? Или как? Нет. Еще вот авиационное училище. Недолго Нет, было? Нет, да? там недолго. Там. Я сразу пошел по творческой пути. Полетели. Что там, печечку сфотографируешь? Вот это капа, и тут это как бы вот такой с этой стороны тоже. Такой. Ну, такая тайная штучка. Каюта. Ну да. Припрятать что-нибудь тут никто не знает. Это как, это подсказка же, летучий корабль. Это ребята-то как они там, Иван-то с девушкой-то летят. Дерево, это металл, серебро, а это кость. Резная кость, вот видишь тут. Кость про это коровья здесь. Видишь, вот идет такая. Зуб кашалота. Это еще он не самый большой. У кашалота вот такие зубчики. Глоточный, наверное, да? А? Глоточный зуб. Какое? У него там 3 ряда идет вот таких зубов. Таких вот. И не самый большой, да? А нет, наоборот, не самый большой. Я говорю, что это еще не самый большой. Я помню, на фабрике работал. Вот грузовик, самосвал привозил, вот этот набитый этими зубами. Это сколько убивалось этих кашалотов, чтобы привезти вот целый самосвал этих зубов кашалота. Какие годы? Это, сейчас скажу, 65-й год. Это самое развитие этого флотилии слава-то вот эти ходили. Очень хороший, очень крепкий очень. Крепкий. Самый. Вот это мамонтовая кость. Такой кусочек мамонтовой кости. Он у меня тут залачен. Это вот самая хорошая кость, конечно. Ну или слоновая, или мамонтовая. Это разница-то не очень большой. У него нет волокон, понимаешь? Вот как вот, например, любую кость бери, вот даже у этой, у нее идут вот эти волокна. Как бы, да? А это вот самая хорошая кость. Чем хороша? Что у нее нет вот этих, можно в любом направлении работать. Она очень мягкая, приятная в работе. Видишь, вот такие. Сейчас я тебе косточку возьму и покажу. Если вот это выпиливание, да? Выпиливание, то, значит, рисуешь рисуночек, сверлишь и лобзиком выпиливаешь вот это все, контур весь. А потом бормашинка или вот то. А это вот так вот беру, например, да, вот этот, и начинаешь вот так вот, видишь, вырезать. Вот клепики, они разные по форме, всякие клепички. А это вот потом, например, выпилил лобзичком, ты, да? Что-нибудь тебе не понравилось? Вот такие вот втиральнички называются. И вот втиральничком подрезаешь. Поточнее там подпиливаешь уже делаешь. Или бормашинка подрабатывается. А потом, если где-то чего-то, уже вот и вручную. Раньше, конечно, когда в старину-то не было, вот делали только вручную, не было
работали такими крючками. Рельефчик тихонечко режешь там. Почему она стала северной резьбой? Почему-то я даже до сих пор... Почему она оказалась вот на севере, эта кость резная? Вот там Холмогоры и вот тот вот район. А вот развелось-то вот более в последнее время-то вот это у нас было в Ломоносово. Холмогоры это Ломоносово там через речку. Это остров там Ломоносово. Родина-то Ломоносова. И вот там вот костерезная фабрика была большая. И, ну там вот есть тобольская кость. Но там уже вот они как раз режут, ну там мамонта побольше, там мерзлота рядышком, и вот они режут в основном из мамонта. Вот тобольская кость, наверное, да, вот такие, они в основном скульптуры режут, такие объемные, такие из мамонтовой кости. А у нас-то вот в этом, в Ломоносове, там очень, ну, считают, это ажурная, вот пропильная, тоненькая пропильная. Ну, сейчас я тебе даже... Вот, видишь, старые работы. Это старинные работы. Видишь, такие. Видишь, такие кубки. Вот это из мамонтова вытачивается, а потом прорезается все. А это уже вот наши, я тут читаю все знакомые, кто там остались, ребята-то. Вот такие вот вещи. Вот видишь, тоже такие штучки делаются. Это вот гравировка по кости. Вот как у меня вот это, там-то у меня не цветная гравировка, обыкновенная, вот сзади-то вот это. Делаем обыкновенная гравировка, не цветная, а тут вот цветная гравировочка. Бивень мамонт. Это тоже идет бивень. Берешь этот бивень, да, смотришь, чтобы там, ну, как бы, можно его для этого дела использовать или нельзя. Ты проверяешь, нет ли где трещинки, где все. Ну, с трещинами, конечно, идут уже на другое дело. Там, на ту же брошечку сделать. А это вот уже тобольская резьба. А, скульптура, да? Да, что вот уже тут сейчас пойдет уже. Видишь, какая. А вот видишь эти чукчи, вот у них гравировка. Они вот любят очень. Это моржовый клык. У моржа-то вот, видишь, такой. Вот они вот любят вот эти на моржах, на клыках. Ты ж делаешь гравировочку такую. У них в основном вот такое направление. Это все цветная гравировка. Ну, что делается такие. Вот это начало. Каменный век. Раскопки там в вечной мерзлоте из кости он тоже делались. Вот режешь что-нибудь, выпилишь, скололось. Да ёлки. Вот видишь, они очень уж любят, они тематику-то свою вот эти гравируют так. Это всякое. Лежит у меня еще не убрано, я не помню, что куда-то доставал. Это старая работа еще. То есть начали вы как костерез, а потом стали ювелиром. Ювелир. Поступил вот в Красносельское училище. Вот в этом году было 40 лет, как я закончил. Давненько. Когда в Красносельском училище учился, приехал директор Красной Пресни. Директор Красной Пресни приехал и говорит: мне нужны хорошие, вот два хороших специалиста, мне нужны вот хороших два специалиста. И наш директор училища говорит: вот поговори с этими ребятами. А я уже женатый, и вот второй-то там Леха был тоже женат. Говорит: вот поговорить с ними. Он вот раз нас вызвал, говорит: вот давайте, вы приезжаете, я вам сразу даю квартиры. В Красное к нам, вот в Красную, ну, в Приволжск приезжаете, на Красную Пресс, я вам сразу даю квартиры. Где вы получите? А я по распределению шел вторым, а вот этот друг-то шел первым. Вот как мы с ним приехали, и мы думали: квартиры дадут, ладно, поедем. Ни разу не бывал в Приволжске, представления не имел, что знали, так может быть и не поехали. Ну что, договорились. Вот приехали в Приволжск, конечно, но нам квартиру дали, у нас там хорошая квартира была. Пожили там, ну сколько, ну не нравится нам Приволжск, этот грязь, дождь скапнул, грязь. А плюс рядом, да? А дождь, да, плюс приехали, красота-то какая. Ну если бы не плюс, мы бы, наверное, конечно, бы уехали из этого Приволжска. А мы раз потом обменяли квартиру. Ну, сейчас понятно. Вот Лешка живет
наш сын-то старший. Обменяли квартиру, купили домик здесь. Маленький вот этот, пристроивать стали потихонечку. В детстве своем, когда там было это еще оккупанты-то эти, англичане, у нас семья-то была нормально, богатая. У нас жили 3 офицера этих английских. Так у нас в Архангельске-то до сих пор стоит этот английский танк-то, здоровенный-то такой там, громадина, наверное, во всю комнату. Клепанные такие, клепками такие стоит этот английский танк. Говорят, вот их привезли на кораблях 3 танка, но 2 танка сразу утонули. Сразу утонули, а 1 не пошел, остался в Архангельске. Так, говорит, он и стоит до сих пор. Когда я начинал работать, начинал, да? На Красной, я постоянно участвовал в выставках во всех этих. И у меня все работы проходили, нормально все. Я там был в свое время фонд такой, при правительстве или где-то что-то. Вот они отбирали работы и художников, и всяких, да. И чтобы, вот, например, выезжает наше правительство куда-то за границей, и они там сразу выставляли, делали выставки. У них такой был фонд. Или что-то, например, поехали куда-то, что-то подарить. И вот они из этого фонда. И у меня со всех выставок, вот я выставляю там на всесоюзную, республиканскую, там на любую, да, там выставляю работу. У меня раз и забирают. Забирают и все. А как обычно делаешь ведь в последнее время, чтобы успеть на выставку. И у меня фотографий-то ничего не осталось. Никаких этих, чтобы раз, опять мою работу забрали. Я говорю, да что вы ты? И мне говорят, ой, мне говорят, ты знаешь, твои работы весь мир уже объездили. Я говорю, а меня бы взяли еще с моими работами-то куда-нибудь съездить. Говорит, ой, везде, твои работы уже везде побывали. Я говорю, ну вот. И потом, ну что, там я в Союз вступил, приняли меня. 2 работы есть в оружейной палате. А что они взяли? У меня был такой, одну работу, ларец, Русь называлась. Русь такая, ларец такой, Русь. Это тоже кость там у меня, серебро, такая, ну большая такая, ларец. У меня такой высокий был такой ларец, интересный, длинненький такой, Русь. Даже я помню, в газете «Правда» было напечатано там. А как раз взяли-то с выставкой. Выставка, единственная выставка, 1 раз она была. Представляешь, ювелирная выставка проходила в Кремле. Там, или в церкви, ну какой-то там церковь, или где что-то, какое-то помещение. Единственный раз вот она была, и больше, чтобы там куда-то близко там. А тут вот была выставка в Кремле, и у меня сразу и в Кремле и осталась эта работа. Помню тогда в «Правде», там напечатано, смотрю фотографии, где-то у меня даже есть это кусок из «Правды». Мариев, я, Серега Чирьев и еще один этот парнишка из Костромы. 4. Мы на лодочке двухместные эти резиновые. И вот сплавлялись по Мизени. Где-то мы, наверное, 2 недели плыли, спускались. Ну, не на мотор, на веслах. Так, та самая Мизень. Вот мы, значит, как, приехали в Архангельск, взяли билет, прилетели там в верховье Мизени, реки, выгрузились и стали спускаться по реке, по Мизени. И вот насмотрелись, думаю, боже ты мой, Россиюшка, все заброшено. Стоят вот дома, громадные дома. Фу, боже мой, и никого, все брошено, никого. Когда спрашиваю, а как, а что, говорит, а чем жить-то? Чего там, чем жить-то? Я говорю, а как жили-то? Жили, все нормально, вот потом раз, все закрылось, все, никому ничего не нужно, дорогу туда строить не стали, район там, мы еще, значит, оформляли документы, чтобы нам можно было туда, в ту зону заехать. Говорит, а чего, говорит, никто, это семга, говорит, теперь сюда не заходит. А что, как это? Раньше рыбу ловили, все это, а теперь семга не, ага, что, говорит, вот этот космодром запускает ракеты, и они, как раз эти ступени-то, падают туда, в Мизень, в верховье Мизени-то. И все это там, говорит, все, какая рыба сюда пойдет.
В одно село большое, говорит, у нас, это мужичок один там ходит, говорит, у нас раньше одних, говорит, 200 коров было в нашем селе, а сейчас, говорит, одна корова. И та, говорит, хочет продать, ну, в смысле, больше не будет содержать. Говорит, смотрите, раньше, говорит, поля-то были, а сейчас, смотрите, уже все, кругом лес, уже молодой лес кругом. Уже все, никто не сажает ничего. Думаю, боже ты мой, все брошено. Вот деревенька такая, крест здоровенный лежит. Да. Мы говорим, а что это? А, говорит, а кому поднимать-то? Тут, говорит, надо человек, говорит, 15, чтобы его поднять. Такой крест лежит. Такие вот, с таких вот вырубленный. Говорит, куда уж, кому поднимать-то? Вот тут приехали, там, там где-то вот недавно даже по телевизору были. Кимжи, городик такой небольшой, Кимжи, населенный пункт такой, это еще более-менее, там люди есть, что там церковь, говорит, вот церковь, там большая деревянная церковь, громадная, на везении, Кимжи такое. И вот, говорю, вот такая церковь, вот все обещают, вот денег скоро дадут, и потом уже где-то года через два смотрю по телевизору, вот начали ремонт, смотрю, уже вся церковь разобрана. Уже ее в смысле реставрировать будут. Думаю, ну, все-таки это, может, сделают. Называется у извозчиков, посидеть у извозчиков. Посидеть тут немножко за столиком, как бы с извозчиками тут. А вот это, вот так вот с одной точки посмотреть портрет-то вот ее царицы-то. Можно как-то вот, есть местечко, где ее видно. Позолочено было, тут все заржавело. Замок это? Да. Видишь? Всякие там. Ключ амбарные. вставляется Да, вот. вот сюда вставляется ключ, видишь, это механизм. Это... Я уж той-то стороной не верю. Эта сторона поинтереснее чем-то, так и оставляю. Ну ты что тоже. Советского Союза герб. Косы. Да. Чудесно. Это табак. Резать инструмент. Режут табак, рубили. Ух ты. Да, такая штука. Она уж у меня тут подзаржавела, не сдвигается. Вот такие-то с гирями, видишь? Такие. Тут один сосед мне дал старые лыжи, сейчас с креплениями, с такими. Здесь стояли. Кто-то. Надо спросить, кто у меня лыжи взял. Значит, погода будет меняться. Погода будет меняться.